Господи, не лиши меня небесных Твоих благ, Господи, избави меня вечных мук, Господи, умом ли, помышлением, словом или делом согреших, прости меня, Господи, избави меня всякого неведения, забвения и малодушия, каменного нечувствия, Господи, избави меня от всякого искушения, Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавые похотения, Господи, азы як человек согреших, Ты же, яко Бог щедр, помилуй меня, видя немощь души моей я. Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, напиши мне раба Твоего в книге животней, и даруй мне конец благи. Господи Боже мой, аще ничтоже благо сотвори пред Тобою, но дашь мне по благодати Твоей положите начало благое. Господи, окропи сердцем моим росу благодати Твоя. Господи, небесе и земли, помяни мя грешного раба Твоего, студного и нечистого во царстве Твоем. Аминь. Господи, в покаянии прими мя, Господи, не оставь меня, Господи, не веди мне напасть, Господи, дашь мне мысь благу, Господи, дашь мне слезы и память смертную умиление, Господи, дашь мне помысл исповедания грехов моих, Господи, дашь мне смирение, целомудрие и послушание, Господи, дашь мне терпение, великодушие и кротость, Господи, всели в мя корень благих страх Твой сердце мое, Господи, сподоби мя любите тятя души моей и помышления, и творите во всем волю Твою, Господи, покры мя от человек некоторых и бесов и страстей, и от всякие иные неподобные вещи, Господи, вести, яко творишь, и яко же Ты волишь, да будет воля Твоя и во мне грешнем, яко благословен и сего веки. Аминь.